В первую очередь я хочу начать со статистики. Статистика приведена из прошлогоднего исследования компании Verizon. Это статистика проникновений в различные компании из 61 страны. Всего в вопросе было приня приняло участие 70 организаций различного абсолютного уровня, как по размерам, так и по области деятельности, в том числе и финансовый сектор. Как вы видите, достаточно большое количество инцидентов безопасности произошло и подтвержденных утечек также много. В терминологии компании Verizon инцидент безопасности это любой инцидент, который повлек за собой нарушение одного из свойств информации, то есть целостности, доступности или конфиденциальности. И подтвержденное проникновение – это гарантированный инцидент, который повлек в результате к разглашению информации третьей лицам. Если говорить о финансовом секторе, то количество инцидентов, в общем, это 642 и примерно 277 из них это подтвержденные личные данные. Другими словами, Примерно треть из всех инцидентов безопасности привело к тому, что данные были похищены или были разглашены третьим лицам. Если говорить о том, какими инструментами пользовались атакующие, статистика приведена, начиная с 2010 года и, собственно говоря, по 2015, в этом году, я думаю, она несколько изменится. Как и говорили мои коллеги на предыдущих докладах, набирает популярность фишинг, в частности, тот же нашумевший блок Energy. Тем не менее, пальму первенства все еще содержит использование скомпрометированных учетных данных для проведения так, для хищения данных и так далее. Почему? Потому что если мы посмотрим на инфраструктуру любой компании, неважно какого она размера, форма собственности и перечень услуг, которые она предоставляет, мы увидим различный набор как систем, так и программного обеспечения, серверов и задач решаемых. То есть это может быть классическая инфраструктура, это может быть гибридная инфраструктура, это может быть облачная инфраструктура. Я хочу обратить ваше внимание на тот момент, что во всех этих системах уже присутствуют учетные записи. Независимо от того, хотите вы этого или нет, вы купили новый сервер, вы поставили Windows, вы поставили Unix, вы поставили базу данных, они уже идут с предустановленными учетными записями, которые имеют по умолчанию наивысший уровень привилегий. Мои коллеги ранее говорили о том, что важно управлять доступом вновь прибывших сотрудников или существующих сотрудников. Я хочу еще раз обратить внимание о том, что важно не забывать о таком моменте, о наличии уже привилегированного доступа до того, как у вас появились сотрудники. Особенно, скажем так, это касается, если мы все-таки вспоминаем о периметре, то это касается систем, которые стоят на границе нашей организации и внешнего мира. В том числе сейчас, набирая популярность присутствия различных компаний в социальных сетях, это может быть Facebook, Twitter, все что угодно, это тоже может быть ваш корпоративный сайт. Таким образом, даже учетная запись доступа к этому корпоративному сайту, корпоративному порталу или, я не знаю, страничке Facebook, она в принципе также, точно так же влияет на аспект информационной безопасности в свете того, что если данные учетные записи будут скомпрометированы, это может нанести вред организации. В целом, как показывает практика, независимо от размера компании, количества сотрудников в ней, количество учетных записей, которые присутствуют в инфраструктуре для ее работы, оно превышает количество сотрудников в 3-4 раза. А количество учетных записей, которые имеют наивысший уровень привилегий, превышает количество сотрудников минимум в что происходит, если эти учетные записи будут скомпрометированы? В первую очередь, безусловно, это риск утечки данных. Но самое главное здесь в том, что если, скажем так, злоумышленник будет использовать скомпрометированные учетные данные, как говорили уже мои коллеги, как вы знаете сами, проблема контроля доступа внутри периметра, внутри сети доверенных пользователей она также очень немаловажна, потому что если злоумышленник будет притворяться нашим легитимным сотрудникам, он сможет обойти абсолютно все системы контроля, которые призваны мониторить, отслеживать и реагировать на какое-то вредоносное поведение, ненормальное поведение, на присутствие какого-то, скажем так, попытки несанкционированного доступа, то если злоумышленник будет использовать учетную запись, эти системы просто эту активность не задетектируют ну другими словами используя эти учетные записи, кроме нанесения ущерба вашей инфраструктуре, как показала скажем так практика последних лет очень ну, скажем так возрастая потихонечку частота использования скомпрометированных учетных записей вашей инфраструктуры для получения данных о ваших клиентах с целью потом атаковать уже ваших клиентов и, скажем так, ваша организация не может быть, точнее, может не быть истинной целью атаки. Целью атаки могут быть ваши клиенты. Таким образом, определить и расследовать это проникновение становится еще сложнее. Как же защитить свои учетные данные в свете того, что я сказал? Именно те учетные записи, не пользовательские, те, которые уже по умолчанию присутствуют в инфраструктуре и даже в системах обеспечения безопасности. То есть ко всем тем уровням, которые уже есть сейчас, это уровень там, защиты периметра, это уровень защиты внутри сети, это уровень мониторинга активности, это могут быть я не знаю, там, журналы доступа в их директории, это может быть cm система это может быть на самом деле любой уровень логирования. Для защиты привилегированного доступа мы предлагаем добавить еще один уровень защиты, уровень защиты именно вот этих вот встроенных учетных записей, которые имеют по умолчанию наивысший уровень привилегий. А, как это сделать? На самом деле существует три простых шага, которые позволят, в принципе, уменьшить эту головную боль. Первый шаг – это определить и найти все вот эти вот привилегированные учетные записи, которые есть. То есть использовать инструмент, который позволяет это сделать. Это могут быть, я не знаю, там отчеты, это может быть какое-то специальное ПО, которое позволяет просканировать абсолютно всю вашу инфраструктуру и получить в результате отчет, где какие записи есть. Второе, это, безусловно, после поиска этих учетных записей, это поместить данные у них в какое-то защищенное хранилище, организовать систему доступа к этим данным, то есть контролировать, кто и как это получает. Второй этап это изоляция критических систем данных учетных записей для доступа, которые будут использованы. Есть, другими словами, максимально разграничить рабочую станцию оператора, администратора баз данных и саму базу данных путем использования firewall, какого-то прокси сервера. Другими словами, любого абсолютно решения, которое позволяет изолировать конечную систему от рабочей станции администратора. Возвращаясь же, например, к примеру, Black Energy, даже если рабочая станция оператора будет заражена каким-либо зловредом, если вы изолируете конечную систему, на нее зловред уже не распространится, и, ну или, скажем так, нанесет намного меньший урон. И третий шаг – это непрерывный мониторинг доступа к привилегированным учетным записям, то есть чтобы вы понимали, кто, когда, зачем, почему и как долго использовал этот доступ. И кроме, скажем так, какой-то прозрачности самого процесса доступа, у вас еще должна быть информация, которая позволит в случае каких-то инцидентов, нарушений информационной безопасности иметь на руках данные для расследования, чтобы понять, что произошло и среагировать на этот инцидент. Таким образом, проактивная защита – это номер один. То есть исключить возможность анонимного доступа к вашим привилегированным учетным записям, ввести индивидуальную ответственность за каждый случай необходимого доступа. То есть вы попросили привилегий, окей, okay. будьте готовы за них отвечать. И использование принципа наименьших привилегий. То есть мы рекомендуем к нарезанию, скажем так, и предоставлению прав доступа выполнению любого абсолютно действия на любой системе неважно. В первую очередь отталкиваться от того, какой минимальный уровень доступа мы можем предоставить для того, чтобы бизнес-процесс работал. И не предоставлять доступа с привилегиями, которые это превышают. Второе – это обнаружение какого-то вредоносного, нестандартного, ненормального поведения в сети с использованием привилегированного доступа. То есть, условно говоря, если наш администратор Иван чаще всего привык работать после утренней чашечки кофе с 10 до 11, и он обслуживает примерно 8 систем, то если он вдруг начинает получать, просить доступ 12 системам после 18.00, мы обязаны иметь инструмент, который нас об этом оповестит. И третье, безусловно, нам Нужно построить процесс и иметь инструмент возможности э, реакции в режиме реального времени на инцидент нарушения информационной безопасности. То есть это иметь инструмент, который позволит нам оборвать эту сессию, прервать это подключение. Э, и получить, как я уже говорил ранее, данные для последующего анализа и определения причин возникновения этой ситуации. Э, таким образом, к уже существующим уровням защиты данных, приложений, периметра э, и конечных станций, мы рекомендуем обратить внимание и внедрить еще один уровень защиты, защиты именно привилегированного доступа, то есть привилегированных аккаунтов. Э, это позволит, во-первых, э, обезопаситься от угроз как внутренних, так и внешних, э, это позволит защитить тот привилегированный доступ, который присутствует в каждой системе по умолчанию и исключить, скажем так, возможность анонимного доступа к нему. Это позволит проводить мониторинг в режиме идеального времени доступа. В идеале это иметь возможность записывать каждую сессию подключения к этому доступу, для того, чтобы иметь возможность проанализировать необходимость предоставления привилегий в каждом случае. И, безусловно, если мы говорим уже о какой-то каких-то соответствиях регуляции и иметь возможность получать отчеты, которые будут говорить о том, что у вас все в порядке. Как правило, все системы, которые призваны так, мониторить и обеспечивать информационную безопасность, они несколько в штыки воспринимаются IT-сообществом, так как это дополнительный уровень слежки за ними же, так или иначе косвенно или, или напрямую оно все-таки влияет на бизнес-процесс. Тем не менее, мы всегда говорим о том, что эти системы также помогают IT-шникам. В каком смысле? В том смысле, что IT-специалист, IT-администратор конечной системы. Не будет переживать за то, что у него вовремя изменен пароль, он будет соответствовать парольной политике. Скажем так, его не будет знать никакое третье лицо. И он будет иметь инструмент, который позволяет получить отчетность, передать ее ФСЛ безопасности и тем самым подтвердить то, что он работает правильно. Итого, для решения проблемы защиты учетных данных, привилегированных учетных записей изоляции контроля сессий критическим системам и непрерывного мониторинга этого доступа, вы можете все вот эти вот три задачи решить с помощью внедрения системы контроля, управления привилегированным доступом. Каких именно систем, каких винторов и так далее, как я говорил в начале презентации, я не буду упоминать, потому что их на рынке присутствует много, а у них у всех есть свои плюсы и минусы. И, скажем так, если я сейчас буду все их перечислять, у меня просто не хватит времени. Поэтому на круглом столе я с удовольствием отвечу на ваши вопросы о том, какие системы есть, для чего они используются, в каких случаях они используются, чем они отличаются, какие преимущества, какие недостатки и так далее. И подытожив ответ на вопрос... Так все-таки необходимость или излишество привили, привилегированный доступ, я хочу сказать следующее, что в каждом случае, когда вы предоставляете права, когда вы просите права, когда вам нужны эти привилегии, вы всегда задавайте себе этот вопрос. А нужны ли они мне конкретно сейчас для выполнения той или иной задачи? То есть если вы офицер безопасности, вы задаете этот вопрос тому человеку, который просит о вас о привилегиях. И если вы тот человек, который просит эти привилегии, вы тоже задаете себе этот вопрос. Потому что для некоторых бизнес-задач это необходимость, и без них у вас не получится выполнить. А для некоторых это все-таки лишнее. Это риски, это дополнительные риски. Спасибо за внимание.